об успехе. Успех, ну, говорят, что он произошел от слова «все успевать», но самое главное понимать, что каждый человек представляет успех по-своему. И если вы хотите быть успешным, вам нужно понять, что такое успех для вас. И успех может быть в разных областях, но главное, если вы не знаете, что такое для вас успех, вы успешными не станете никогда. Во-первых, потому что даже если вы стали успешными, вы не будете себя так чувствовать, а во-вторых, потому что вы просто не будете напрягаться. Поэтому, если вы хотите стать успешным, вам нужно понять и описать этот успех. То есть начинаем с создания идеальной картинки. Когда вы создаете свою идеальную картину успеха, нужно внести туда как можно больше подробностей. Кроме того, создавая идеальную картину, не позволяйте никому вас критиковать. Это ваша картина, это ваши мечты. И ни один человек на свете не имеет права это обесценивать. Что является важным? Идеальную картину вашего успеха нужно обязательно записать. Ну, потому что в мире много что происходит, вы можете забыть, потерять, или кто-то может быть начать вас отвлекать в стороны. Правда, правда. И я хочу вас предупредить, чем чаще вам люди предлагают новые виды деятельности, тем больше это является свидетельством того, что вы начинаете достигать успеха. Поэтому вот в этот момент, когда вас начинают разрывать на части, вам нужно держаться своего направления. Поэтому создаете идеальную картину того, что такое для вас значит быть успешным. Вторым шагом является разработка плана. Как вы к этому придете? Когда вы составляете план, вам обязательно нужно помнить о барьерах и препятствиях. Многие люди боятся думать о барьерах, они думают, ну как это, я вот сейчас сам себе это все придумаю, и потом мне с этим придется разбираться. Поверьте, барьеры были, есть и будут. И никаких барьеров, которые в мире не существовали, вы себе никогда не придумаете. Но если вы о них не подумаете заранее, то когда вы с ними столкнетесь, вы будете очень расстроены. Вы будете не готовы, вы теряете время. Поэтому вторым шагом после идеальной картины является создание плана того, как вы будете это достигать. Что хочу посоветовать? Когда составляете план, обязательно разделите его на несколько направлений. У вас должен быть план в отношении своего тела, потому что без него очень сложно быть успешным. Оно вам надо, ну все-таки хозяйство. Второй, у вас должен быть план в отношении вашей личности. Как вы ее будете обучать, чему вы будете ее обучать и как вы будете вашу личность, извините за выражение, удовлетворять. Потому что личность хочет удовольствий. Если вы не дадите личности удовольствий, она вам за это отомстит и обесценит все ваши идеальные картины. Третье. Что вам нужно? Нужно помнить о семье, об отношениях. Ну, так уж мы устроены, что если у нас нет партнера противоположного пола, мы не чувствуем себя счастливыми. И это серьезная проблема. Поэтому обязательно имейте планы в отношении ваших отношений. Дальше, конечно же, работа, бизнес, общество, социум. Здесь мне вас учить не надо, вы, наверное, потому и пришли в наш проект. Но что еще является важным? Помните о том, что вы, становясь успешным, начнете занимать место в обществе. И Поэтому это место нужно придумать прямо сразу. И что вы будете для этого делать, тоже нужно придумать прямо сразу. Потому что успешные люди влияют на социум. Но запланируйте. Ну и, конечно, не забудьте о духовности. Это разные варианты. Это может быть религия, это может быть реализация ваших принципов, но обязательно помните об этом. Потому что замечено, что если человеку при достижении его цели приходится нарушать свои собственные принципы, он обязательно об этом жалеет. Со вторым шагом, я думаю, понятно. Составляете план, делите его на разные направления. Что после этого? А после этого вас ждет работа. Вам нужно трудиться. Вам нужно трудиться над реализацией ваших планов. И это означает, что каждый день вы составляете себе список задач на день. И в этом списке задач действия в направлении ваших целей никуда больше. И когда вам приходит какая-то задача, которую вы не планировали, вы смотрите на нее. Угу. Вписывается в цели? Отлично. Не вписывается в цели? До свидания. Здесь вам придется быть очень жесткими, но иначе никак. И потом, то, что вы делаете обязательно, вы оцениваете ваше продвижение. Это четвертый шаг. Многим людям не хватает анализа результатов. Если результат хороший, если вы сделали то, чего вы хотели, а как? Вы должны записать, как вы это сделали, и повторить эти действия. Ну, а если результат получим плохой, вы как-то его получили. Посмотрите, как вы это сделали, и никогда больше не повторяйте. Подвожу итог. Чтобы быть успешным, нужно знать, что такое успех, описать детали, нужно разработать план того, как этот успех достигается, нужно каждый день действовать в соответствии с этим планом и обязательно оценивать полученные результаты и корректировать. Как вы думаете, что вы будете корректировать? Ни в коем случае не корректируйте картину успеха. Корректируйте планы, то есть способы достижения, и у вас все получится.